Ёб твою мать! Не останавливайтесь, Леша. Нас снесут, не заметят. Ничего страшного, нет. Дебил! Чё вот с экстрейлом всем? Надеюсь, у него стабилизация вообще выдержала. Фу, блин, идиот, вообще, вот мозг есть, не видно же ни хрена. Мозг есть у человека, обгонять. Экстрейл молодец, нормально вышел. А экстрейл уходил в эту сторону.